Рада приветствовать всех, кто зашел на мой канал. Меня зовут Диана, и вы на канале Таро Диана. И давайте посмотрим с вами тему расклада на одну позицию. Сегодня будет на одну позицию. Стучит, гремит, на пороге стоит, дверь откроет, сердце успокоит. Кому интересен данный расклад, я думаю, что и одна позиция будет как нельзя кстати. Итак. Думайте о себе, ни о ком и ни о чем другом, больше только о себе. И давайте посмотрим, что это вы тут либо приболели, либо депрессия какая-то у вас. Так, смотрим. Стучит. Что стучит в вашу дверь? Какое событие? Тут может быть рождение ребенка, либо возрождение каких-то взаимоотношений, обновление отношений. Несмотря на то, что в этих отношениях была либо есть конкуренция, да, есть другая женщина. Угу. Есть и разочарование и так далее, но тем не менее. Может быть здесь возобновление отношений с некой женщиной, да, наоборот, то есть вы поругались с какой-то дамой, может быть это ваша начальница, может быть это ваша мама, которая вас разочаровала. Но в ближайшее время вы с этой женщиной вновь начнете общаться, потому что чувствуете, что вам это нужно и необходимо, да, несмотря на сплетни от третьих лиц, да, опять же от женщины, вот так вот я бы сказала. Либо есть взаимоотношения с каким-то мужчиной, здесь будет происходить возобновление этих отношений. Также здесь все-таки и первый вариант я тоже не исключаю, что у вас здесь может быть рождение ребенка, появление нового члена семьи. Ну, у вас может возникнуть по этому поводу некая спорная ситуация, может быть, с вашим врачом, да? Нужно будет урегулировать какие-то вопросы. В общем, вы меня услышали. У каждого своя сейчас ситуация, и каждый услышал свою информацию. Или. Что гремит? То есть, что вас будет тревожить, девчонки, в ближайшее время? Здесь какие-то дела, они могут быть связаны с государственными органами власти, да, когда вы уже как-то туда обращались, не единожды обращались, да, может быть, это судебные какие-то вопросы, может быть, это юридического характера, может быть, это дела на вашей работе, да, когда вы несколько раз приходили к начальству, да, чтобы о чем-то договориться, так скажем. Но все было как-то без толку. И вот она снова попытка номер 2, да, вы приходите к некому мужчине. У меня здесь все-таки выходит король кубков. Кстати, с этим человеком у вас может быть разница в возрасте, либо в вероисповедании, либо сословная разница, да, понимаете, о чем речь идет. Если все-таки ваш начальник, тогда вообще все понятно. И человек, будучи в таком, знаете, прекрасном, замечательном расположении, вдруг как-то дает добро. Но в любом случае для этого нужно будет приложить еще немножечко усилий
чтобы все пошло именно так, как вы хотите. Здесь ситуация может касаться каких-то деловых предложений, бумаг, документов и так далее, да, но все это вам будет в радость, так или иначе. Но вот эта вот ситуация, она вас тревожит, да, и как бы знаете, что в ближайшее время она разрешится. Также здесь можно считать по картам, если, например, вы состоите в отношениях, да, с неким мужчиной, и, может быть, несколько раз вы предлагали ему заключить брак, да, официальный брак, а мужчина как-то ни рыба, ни мясо, давайте так скажем, то знаете, что он сделает вам это предложение. Вот так еще можно считать по картам. Услышали, да? У каждого свое. На пороге давайте посмотрим, что вас ждет на пороге. Ну, здесь какой-то праздник. Вы будете посещать дом, семейный дом, да? Дом, где есть дети, родители, вот как-то так. Больше исходит все-таки женская энергетика, да, то я бы все-таки говорила больше женщин в этом доме, либо женщина вас туда пригласит. Будет какой-то праздник, пьянка, гулянка, вечеринка, в общем-то здесь и мужчины, и женщины все собираются. Приятные новости вы будете слышать. Прекрасные, замечательные тосты будут звучать в этот день. Очень приятные разговоры и очень много общения вас ждет. Здесь вот так. Что двери откроет? Оказывается, кто, да? Встреча, свидание у вас здесь будет с мужчиной. Ну, данная ситуация показывает короля жезлов. Человек, который строит так или иначе какие-то долгоиграющие планы на отношения с вами. Человек вам уже знакомый. И в прошлом он как-то вас, ну, довольно-таки, может быть, сильно даже обидел. И я бы сказала, хоть обида, она уже и спала, да, уже нет того самого, так скажем, эффекта, да, от обиды. Но тем не менее, вы как-то тут все равно настороже. Еще при этом, при всем, он вам предложит какую-то совместную дорогу, поездку, которую мужчина оплатил. По-другому здесь не считаю, девчонки, услышали. И что же сердце успокоит? Какое событие успокоит ваше сердце? Давайте посмотрим. Ух ты, печали все пройдут, заботы тоже, да? Но смотрите, здесь у вас либо зарплату вам добавят, прибавят, да, вот как-то по финансам у вас здесь идет реализация. И та печаль, которая у вас была, связанная с финансами, опять же, да, она исчезнет, она растворится. Потому что здесь либо вы пойдете на какие-то дополнительные обучающие курсы, это тоже можно так считать, что-то, либо какой-то ввиду своих определенных знаний пойти против всех, но зная, да, что вы победите, и заняться каким-то, не знаю, новое дело, это новый план, который вы будете реализовывать, все, что связано с работой, с делами, с хобби, давайте тоже туда же. Может быть, у кого-то хобби есть, да, но вы не работаете. Здесь начинает все приходить в движение и приносить вам деньги. Я хочу сказать, что благодаря каким-то определенным все равно знаниям, опыту, вы получите эти деньги. Прям, ну, довольно такая крупная сумма здесь может к вам прийти.
Причем эта сумма может к вам прийти издалека, как-то, вы знаете ли, по дороге, через дорогу, вот что-то такое, как подарок в виде какой-то денежной суммы, ну, что-то такое, девчонки, к вам прилетит. И эта ситуация вас успокоит. Деньги, это не маленькая сумма, я хочу вам так сказать. Скорее всего, больше, нежели, ну, например, там ваш месячный оклад, да, вот я бы, наверное, так все-таки говорила. Потому что именно так вы это будете воспринимать. Ну, вот такой вот получился расклад у нас сегодня. Я, конечно же, всем желаю счастья, всех благ, всего самого хорошего. И до встречи на моих каналах. Пока-пока.